А сейчас еще повылезало такое. Не хотим хорошо жить. Никто не заставит нас хорошо жить. Не подсовывайте нам собственность. Хотим жить без имущества, работать без зарплаты. И пусть мы за всю жизнь накопили 16 рублей. И детям ничего не завещаем, кроме рецептов. Мы отстаиваем свой гибельный путь. И рвем каждого, кто хочет вытащить нас из капкана. Не трожь и лижем стальные прутья. Не подходи, не лечи, оставь как было. Нам нравится, как было, когда ничего не было. Ибо что-то было, мы же помним. Нас куда-то вели, мы помним, мы были в форме, мы входили в другие страны, мы помним, нас кто-то кормил недосыта, но как раз, что мы входили в другие страны, мы помним, нас кто-то одевал зябко, но как раз, что мы нас боялись, в ватниках и шинелях, бабы в желтых жилетах таскали опоки, мы помним, и никому не дадим забыть умных, очкастых, образованных, вон из страны, со смаком, по одному. Пусть останутся одинаковые, взъерошенные, подозрительные. При виде врача оскал желтых зубов. Не подходи! Подыхаю в тряпье на нарах, а не трожь. И последний пар изо рта. Копаемся в помоях, проклиная друг друга. Как лечат гады, как строят суки, как кормят гниды. Один удар земли, и нет наших городов, а не трожь. Наш способ. Все дороже жизни. Посреди забора схватил инфаркт, но докрасил. Наш способ. Лопата дороже. Держи зубами провода. Все дороже жизни. И приучили себя. Умирай, но не отдаем ни цепь, ни миску, ни государственную собачью будку. Это наш путь. И мы лежим на нем, рыча и завывая, в стороне от всего человечества.